Это проект, прежде всего, технической помощи. Его главный и основной фокус – это малые и средние сельхозпредприятия. Начиная от нуля, скажем так, то есть одна корова, одна маленькая гляночка, до уровня годовой выручки примерно, где-то, если это в долларах считается, порядка 1 миллиона долларов, где-то 8 миллионов гривен, вот до такого уровня. То есть, если есть обрабатываемая земля, то это порядка 2-3 тысячи гектаров. То есть вот это наша верхняя планка. Она, конечно, приблизительная. Как вы все понимаем, сегодня человек приобрел 500 300 гектаров, завтра 200 продал и так далее. То есть наш главный фокус при всем многообразии нашей деятельности – это вот этот сегмент сельхозпроизводителей Украины. Мы сфокусированы на то, чтобы его развить максимально в экономическом и не только в экономическом плане. Вы вы получите эту презентацию, вы прекрасно все прочтете, но опять-таки в целях сокращения я буду достаточно кратко говорить. Состоит проект из трех базовых компонентов. Эти компоненты, у каждого есть свое направление, свое стремление но они не разобщены. То есть, скажем, если в рамках первого компонента возникает необходимость поддержки второго или третьего, мы все приходим друг к другу на помощь. То есть у нас очень такая маленькая, но дружная и очень творческая команда. Тем не менее, эти компоненты все-таки различаются. Так первый. Первый компонент мы его так условно называем, это такая политика законодательной поддержки. То есть поддерживаются инициативы, поддерживается работа в разработке законодательства, которое, опять-таки, в основном направлено на улучшение условий работы малых и средних. Если при этом получат преимущество, то есть лучше будет работать и всем остальным на сельхозпроизводстве Украины, то это только плюс, мы не против. Но наш основной фокус здесь. И в связи с этим этот компонент он разворачивает беспрецедентную, широкомасштабную программу, который, о которой мы еще не слышали в Украине. Это программа подготовки к введению рынка земель. То есть, что это значит? Это значит, что наш проект очень плотно работает с законодательными органами, комиссиями, комитетами по разработке, доработке закона о земле. Все знают, насколько там много и противоречий, и положений, которые вызывают огромные вопросы, очень серьезные вопросы. В общем, некоторые из них могут быть совершенно критическими для развития всей нашей страны, всей нашей экономики, во всех ее отраслях. Поэтому первый компонент очень такой важен. В рамках этого компонента и на стыке со вторым компонентом, которым я сейчас плавно перехожу и которым я в основном занимаюсь, мы разработали проект, который планируем запустить буквально с первого дня Тогда, когда будет отменен мораторий на покупку-продажу земель сохозяйственного назначения? Что это значит? Сейчас, скажем, у нас в Украине имеются миллионы, миллионы собственников небольших поев земли. Как продавать? как покупать, за счет чего финансировать эти колоссальные объемы. Ясное дело, что ни у государственного никакого банка, ни у коммерческих банков, ну, во-первых, у них еще нет методик, у них нет капитала, у них нет мышечной массы на поддержку всего этого. Мы разработали особую концепцию, которую мы сейчас доводим уже до такой финальной обработанной стадии, и которая будет на уровне пилотных проектов внедряться, она будет предложена Базово могу только основное сказать, что вся эта концепция базируется на так называемом финансировании покупки самим продавцом. То есть, по сути, это продажа в рассрочку, на очень интересных и взвешенных обоюдовых условиях, скажем так. При этом еще и с гарантией для всех сторон. Я, я могу очень долго говорить, потому что совершенно э, классная разработка, но пока вот остановлюсь на этом. Итак, Наш первый компонент занимается вот такой деятельностью. Второй же компонент, которым наша маленькая команда занимается, это стимулирование доступа я повторяюсь, малых и средних производителей финансовых и ресурсов и расширение возможностей для них это сделать. Я попрошу сразу отметить, что название агроинвест иногда вводит ну, в заблуждение. То есть иногда нам просто звонят, а инвестор, инвестируйте нас. Непосредственными как таковыми инвестициями, кредитованием мы не занимаемся. Мы способствуем тому, чтобы это происходило, ибо мы проект технической помощи. С кем же мы работаем? Мы не открываем Америку, мы повторяем предыдущие фактически слайды наших партнеров, наших хороших знакомцев. Да, мы работаем с банками, но мы такие вот для себя кластеры наших партнеров выбрали. Это банки, это кредитные союзы, это тут условно написано поставщики материально-технических ресурсов, но здесь и переработчики, здесь и трейдеры могут быть. То есть это компании, которые, скажем так, бизнес, игроки на рынке, кратко или длинных, можно назвать участники маркетинговых цепочек этих компаний. И вот дальнейшая шифровка этой схемы и наша роль в этой схеме вы видите вот на этом слайде. То есть мы работаем не отдельно, хотя и отдельно тоже с банками, партнерами, с кредитными союзами Украины, с компаниями. Но мы э, пытаемся, и по, вот уже видим, что нам удается найти и реализовать синергию, то есть толк практически пользуется пользоваться того, что разные игроки соединяются, и вот этот симбиоз, он дает преимущество всем соучастникам, то есть участникам этих сделок и этих проектов. И вот пойдем сейчас, вот тут много было разговора о банках, банки присутствующие, используются нашим... Бесконечным уважением с одним из них мы э, сейчас проводим определенного рода обсуждения. Вот. И э, мы опять-таки характеризовали тенденции, барьеры на пути расширения акродиза, все это представлено мы в презентации, собственно, вы с этим можете э, по познакомиться. Я вами сейчас на том, э, какие же проблемы, проблемы, э, собственно, стоящие перед вот, расширения акрокредитования, но которые вот со стороны банков те проблемы, которые наш проект помогает им решить, в целях увеличения доступа к финансированию для малых и средних гострых. Мы способствуем тому, чтобы недостаток знаний, кредитных специалистов, этих банков, банков, наших партнеров, был восполнен с помощью наших консультантов и экспертов. Вот уважаемый банк Дед Иполь, совершенно замечательно акцентировал мою на то, что они пришли к решению, что необходима группа кредитных аналитиков и группа акроэкспертов. Абсолютно правильно, опять-таки мы не изобретаем ничего нового. И то, что мы делаем, мы сейчас пытаемся создать может быть, это будет даже это будет уникально. То есть э, вот такой симбиоз этих знаний, хорошо, даже если это будет в одном лице, я имею в виду в единых лицах, Вот двуликие гранусы, то есть они хорошо понимают одно, и в то же время понимают другое. В узко-специальных вопросах они могут обращаться уже совершенно таким, совершенно узким специалистам, скажем, в агрономии. Вот вы вот, вот, вот больше вот так не подойдите. И э, разработку таких агротехнологических, календарных, типовых разверток на э, линейке кредитного анализа, немножко так сложно выражаюсь, но смысл понятен, вот это то, что мы делаем, и нашим банкам-партнерам мы в качестве нашей помощи предоставляем. Мы э, также э, помогаем им с помощью наших э, высокопрофессиональных консультантов, экспертов, э, время, объем, надежность инструментов оценки кредитоспособности заемщиков э, тоже оценивать. То есть понятно, что можно изучать э, замечательного фермера и месяца, два, и три, но стоит ли это делать, если, скажем, сумма сделки там порядка 50 тысяч гривен. И это слишком дорогое удовольствие для этого банка, и, соответственно, это слишком дорогое удовольствие для того же фермера. То есть кредит, стоимость этого кредитования существенно возрастет. Два-три дня, но ну это, наверное, максимум. И тот идеал, к которому надо стремиться. То, что мы видели пока на рынке, так вот более-менее реально, это порядка пяти дней идет. Наша работа на то, чтобы у наших банков партнеров мы могли понизить, при этом не ухудшая качество портфеля как минимум, а увеличивая его, у нас есть свои задачи по собираемости этих до уровня трех дней. То есть мы считаем, что вот для нашего как раз же сегмента вот это было бы вообще идеально В редкий случай, скажем так, пять дней ну, К тому же способы защиты наших банков, партнеров от рисков, от кредитования, которые никто не убирает, они никуда не исчезают. Но мы тоже об этом не думаем и помогаем. Отлично, у нас есть система работы с векселями. Отлично, что банки могут и знают, как работать с двойными складскими свидетельствами. Но не все банки. И в числе наших банков партнеров, с которыми мы плотно работаем, мы им помогаем. Это мы, вот один из них, например, вообще признался, что, что с векселями, ну, в общем, теории учили, в хозе нас обучали. Но мы вот так вот, не очень пока, где какую строчку даже писать, вот нам бы еще разок, и вот документ наоборот соответствующий построй. Вот это мы помогаем. Соответствующим образом же мы помогаем создать и кредитный продукт, уже закончили в его видео. да, Специалисты знают, что кредитный продукт это не просто беру и предлагаю. А это должна быть пол пол полный расчет этого продукта, взвешенность, его прогноз, его документация, процедура обработки, обученный персонал. То есть это целый комплекс, потому что само название это просто вершина айсберга. С этим мы и помогаем нашим банкам, партнерам.